Всем привет, это канал Tykes and Play, а сегодня очередной раз замечательный RimWorld. Продолжать. В прошлой серии мы занимались вот чем, можно будет посмотреть по аннотации. Также в комментариях к прошлой серии мне посоветовали, во-первых, для улучшения красоты комнат наших замечательных персонажей посадить розы, этим мы попробуем сегодня заняться. Также для того, чтобы вот эти замечательные животные, а в данном случае один альпака, не помер с голоду, им лучше в вольеры будет садить одуванчики, потому что, я так понял, они быстро растут, и вообще им этого достаточно, и все здорово и замечательно. Также, да, я был прав, рис, походу, это огонь. Также написали в комментариях, что нужно большое поле будет засадить. Этим мы тоже постараемся сегодня заняться. Ну и параллельно этому тоже попытаемся не уничтожить это замечательное поселение. Вот, так что да, продолжим. Посмотрим, что у нас тут с погодами. Сейчас чуть-чуть я микрофон поправлю. С погодами, в принципе, более или менее все нормально. Рис, в принципе, скоро вырастет. Нужно будет расширить эту грядку. Но для этого, наверное, нужно будет вот это все добро поубирать. Дадим такую задачу, пусть выносят. Надо, наверное, немножко расширить свалку. Хотя, может быть, и хватит этого. Будем надеяться, что хватит. Микки готовит покушать, это тоже здорово. Кошечка. Хорошо, ладно, пусть пока бегает. Трогать ее мы пока что не будем. В принципе, если что, у нас на прозапасной, на еду, на пропитание будет эта замечательная альпака. Вот. Ну, а на самый крайний момент, если что, тогда уже воспользуемся кошкой. Не просто ж так мы ее тут кормим и содержим. Правильно, нужно будет пользоваться всем, если критическая ситуация, опять же, но будем стараться не довести. Вот, нашел зону посадки, я думаю, вот здесь вот можно было бы... Нет, наверное... Я думаю, я вниз буду расширять, если что, загон. Поэтому, думаю, лучше где-то вот здесь сделать некое пастбище и сменить картофель на... одуванчик. Он достаточно быстро должен расти, надеюсь. Так, что такое? Одуванчики. Все, прекрасно. Назовем. Как назовем? Корм для животных. Вот так вот назовем. Пусть так будет. Далее нужно будет расширить область посадки риса. Я думаю, пока что, наверное, хватит вот такой. И, в принципе, у меня некоторая идея появилась касательно того, что может быть, а может быть и ладно. Ладно, посмотрим дальше, пока подождем с этим. Там будет, если что, видно. Также бы, конечно, хотелось бы, чтобы... Это что такое? Это казуар. Прекрасно. Это все очень здорово и круто, но было бы неплохо ускориться для начала. А во-вторых, было бы неплохо, если бы наши великолепные герои приручили хотя бы несколько из тех животных, которых я им указал. Это самец, это самка. Да ладно, пусть пока будет... Так, это что? Это очень плохо, это тухло. Тухло нам не надо, пусть будет не тухло. Крыса спит на дереве, тоже почему бы и нет. Что это такое? Это капибара мертвая. Тут у нас пожар происходит. Какая-то дверь из песчаника. Видимо, тут было какое-то строение было, но более оно уже, видимо, недоступно будет. Разрешу сталь, пусть собирают, если будет нужно. Если будет нужно, пусть собирают. Если будет не нужно, надеюсь, собирать не будут, чтобы не тратить время. Куст амброзии. Что оно нам дает вообще? Редко встречающийся кустарник, на котором созревают плоды амброзии. Этот фрукт имеет очень приятный вкус и при съедании дает Ага, все, понял. Наркотики. Наркотики нам не интересны. Наркотики это плохо, ясненько. Если вы будете принимать наркотики, вы будете плохими. Ясненько. Вот, поэтому... Что такое? Кто там? Дэйв? Почему? Что случилось? Посмотрим. У него... Так, потому что промок, да? Ладно, ничего. Вот с лекарствами беда. Что с лекарствами делать? Вопрос очень такой насущий, скажем так. Потому что, в принципе, у меня нету понимания, что нужно будет делать. Почему никто не убирает? Вопрос. Может быть, ладно, Микки пусть сажает. Бен пока
Что Бен будет пока делать? Бен пока решил поиграть. Пусть играет, ладно, не будем его немножко как бы от этого сильно отвлекать. Пусть отдыхает, парень развлекается, чтобы нервных срывов поменьше было. Вот. Далее. Я в прошлой серии хотел, но там не получилось, что-то пересохранились, туда-сюда. Короче, хотел поставить я стол... Чего? Стол для исследований, во. А что там еще есть? Из серебра. И, в принципе, на него тоже хватит. Ну, а сделаем, почему бы сделать не из серебра? Также, к сожалению, мне, кстати, до сих пор пока что не написали насчет вот этого вот покрытия болотистого. Можно ли с ним что-то сделать? Кто в курсе, обязательно напишите. Также, если кто-то в курсе, что однозначно нельзя, тоже об этом обязательно напишите, чтобы я был в курсе. И, если что, не надеялся на то, что, возможно, как-то будет это... доступным, и уже какие-то тогда предпринимал методы и способы по тому, чтобы немножко перенести вот эту комнату в другое место. Поэтому пока стол сюда поставим, там уже место заканчивается. И я думаю, нам нужно будет, наверное, нам нужно будет поставить сюда, ну, хотя бы пару факелов, наверное. Вот так, я думаю, в принципе, будет достаточно, если что. Дэйв полностью здоров, это не может не радовать, поскольку, в принципе, не так давно там все было плохо вообще у всех. А пока что, в принципе, все даже довольно-таки и неплохо. Я думаю, надо ребятам дать немножко задания. Деревья для вырубки с целью получения древесины. Вот, пожалуйста, то, что тут есть, то и рубите. А тут есть не очень много. Тогда сделаем вот так. Вот то рубите. Рубите, дерево нам надо. Нам надо дерево, нам надо много дерева. Так, нам надо, кстати, еще поставить стульчик обязательно. Так, у нас пока, в принципе, почему-то имеется очень много стали, но вообще ни хрена не имеется абсолютно... Так, а что? Что? Как-то можно что-то? Подожди, сейчас, где-то что-то как-то, я припоминаю, было технологии. Во. Так, прекрасно. Так. Прекрасно. Ничего не понятно. Аккумуляторы. Кто-то что-то. Где-то... Электричество у нас есть, да? Ну, наверное, надо аккумуляторы исследовать. Пусть тогда кто-нибудь исследует. А тут на выбор, да? Либо... Ну, давайте тогда, ладно, давайте пока аккумуляторы. Вроде как бы написано электричество доступно, но что-то мне кажется, что не особо, если честно. Сейчас посмотрим. Энергия, выключатель, генератор на дровах, генератор на химтопливе. Ветрогенератор. То есть все-таки что-то, да, имеется. Так, ну... Что такое? Что, альпака сходит с ума. Перейти к месту. Прекрасно. Это очень здорово. Обезьяна прибивается к поселению. Это очень тоже, кстати, достаточно неплохо, если что, у нас будет какой-то все-таки небольшой запас пропитания, провианта, мяса, в конце концов. Но, наверное, тогда нужно будет добавить ей еще тут тоже какое-то спальное место. Пусть дрыхнет, в принципе, со всеми. Коридор темный, я думаю, надо тоже исправить это будет дело. И также в дополнение к этому розы. То есть ребята говорили что-то про розы. Ребят, точнее, один человек что-то говорил про розы, но не знаю, а так можно, допустим, было бы в уголочке? Нет, так не получается. Тогда пока не знаю, что с этим делать, с этой информацией. Ну, попробую вот сюда посадить розы. Розы, вот все. Пусть кто-нибудь посадит розы. Когда освободится, естественно. То есть сильно перегружать ребят тоже, думаю, не стоит, ибо они тогда перестанут заниматься важными и нужными вещами. Поэтому... Так, нет, подожди. Собрать. Срезать не надо, надо собрать. Так, далее. Запускаем. Пусть пока что делают что-то. Мало лекарств. Опять же, это в крайней степени не радует. Я, наверное, пожалуй, поэтому немножко переставлю все-таки технологии насчет производства препаратов.
Знание основ приготовления и синтезирования различных препаратов и наркотиков позволяет создавать химические лаборатории. Для изготовления конкретных препаратов необходимы дальнейшие исследования. Переработка психина, производство бодрина, производство гоусока, производство пеноксицилина. Так. Ладно, давай пока тогда с этого начнем. Хотя, не знаю. Ладно, нет, пока все-таки аккумуляторы. Тогда сделаем ветрогенератор, он будет заряжать нам аккумулятор, и мы частично сможем, в принципе, подключаться на счет какого-никакого, но все-таки... Так, дозатор пасты. Так, я понял, пасту никто не любит, ладно, тогда... А что вообще как бы можем-то мы? Крематорий. Ладно. Пускай тогда пока будет как будет. Пусть пока будет как будет, это в принципе, наверное, средневажно. Главное сейчас, чтобы еда была, а еда будет уже достаточно скоро, рис появится у нас, а там за ним потянется остальное поле. Это не может не радовать, это прекрасно. Ребята вот розочки сажают, может быть, они их соберут, посадят, поставят себе в комнаты и будут радоваться жизни. И меньше париться вообще по поводу чего-либо. Надеюсь, я правильно что-то понял. Если неправильно понял и не пойму к концу этой серии, то обязательно напишите в комментариях, где чего я неправильно сделал с этими замечательными цветами. Вот, так, что у нас тут по навыкам? Насчет, кстати, тоже моменты такие насчет лекарств. Я пока что не совсем понял. Медицина, давайте почитаем, что это значит. Лечение ранений, заболевания, а также проведение операций. Уровень навыка 10, опытный профессионал. Окей, а далее что? То есть, как бы мне интересен момент, каким образом делать, в принципе, какие-то лекарства. Вот тут есть, допустим, медикаменты. Как их создать? Никак, я так полагаю, пока что, во всяком случае. Ну, я не думаю, что это на разделочном столе можно сделать. Хотя, допустим, вдруг комбикорм и не комбикорм. Ну и, в принципе, как бы и, все. То есть, пока что таких каких-то возможностей нету, судя по всему. Поэтому я... Ой, что такое? Не надо, подожди пока с этим. Так. Да, точно. Насчет... Вот. Где-то тут были лечебный корень. Вот. Да, наверное, это он. Вот психолист, хлопчатник, хмель, бла-бла-бла. То есть, как бы по идее, вот эта штука должна быть травянистое лекарственное растение. Посев и сбор лечебного корня требует много труда и осторожности из-за очень хрупких побегов. Это растение выводилось колонизаторами в течение столетий. За 5 медицинских качеств аборигены иногда называют его рукой целителя. Я думаю, это однозначно то, что нам нужно, но нету пока что навыка насчет посадки. То есть надо посмотреть, кто у нас здесь по... А какой навык-то, кстати? Подожди. Вот это, спорный момент. Что нужен... Какого навыка? Минимум 8 уровень какого навыка нужен? Навык растениеводства. Хорошо, допустим. Кто у нас тут растениевод на 8 уровень или хотя бы приближенно к этому? У этого 2, у этого 2, у этого... Что такое? Что с тобой случилось? Где ты есть? Его альпака замочила? Ой-ё. Так, ребята. Кто у нас тут доктор? Врач. Нужен срочно врач. Кто врач? Врач ты. Ты иди спаси Мики, а ты иди и к бою, и нафиг атакуй. И иди атакуй альпаку. Давайте посмотрим, что из этого получится. Так, срочный приоритет, ребята, пошли. У Бена... Что такое? Кто за звуки? Пантера охотится на Дэйв. Очень невесело. Подожди, Бен, тогда срочно стреляй по вот этой фигне. Так, сейчас Дэйву приходит конец, походу. Очень напряженная история.
То есть Дэйву сейчас придет конец, судя по всему. А чем Бен занимается? Почему Бен не атакует? Так, сейчас Дэйву будет, походу, не очень хорошо. Так, охотятся. Нет, подожди, охотятся, отменить к бою. Вот эту фигню давай бомби. Ближний бой с Альпака, стрелять слишком близко. Ну давай хотя бы ближний бой с Пантерой, давай ближний бой. Бен пока подходит. Блин, они все очень плохо стреляют. Ой, сейчас все, Дэйва убьют, Дэйв умрет. Нет, подождите, я так... Это нет, так не пойдет. Никто не умрет. Блин, на 9 минут назад придется откатиться, к сожалению. Так, что, на чем мы тут остановились? В принципе, я всем все раздал. Вроде бы по указаниям. Ладно, пока с розами немножко подождем. Нам... Так, кто? Микки. Я хотел посмотреть у Микки, что. У него растениеводство 5. Тогда я думаю, что стоит... Пусть он этим пока что и занимается. То есть мы сделаем... Нет, не назначение, как тут. Все время забываю. Работа, вот. Фермер — это что? Сажают семена растений, чтобы вырастить урожай, так добывают пропитание вдали от поселения. Я думаю, что? Я думаю, у этих будет по 4 тогда. А у этого будет 1. Пусть занимаются. Бен у нас строитель в приоритете. Также, кто у нас тут больше охотник? Животноводство. Это к охоте как-то относится? Тренировка, уход, контроль над животными. Да, ладно, пускай тогда он остается у нас животноводом. Дэйв, в смысле. И охотником. Дальний бой. Так, подожди, а у кого у нас дальний бой лучше всего развит? Тоже такой момент хороший. Дальний бой 3. У Бена дальний бой 5. Ух ты, у Микки очень хороший дальний бой. Тогда меняем немножко Микки. И у него что? У него есть какой-то револьвер, да? Револьвер у него есть, значит, пускай тогда ходит с револьвером. Мы ему тогда сделаем назначение насчет... работу, точнее. Он у нас еще будет... Так, подожди. Охотиться. Давай без приоритета, тогда ты не будешь охотиться, если у тебя очень хреновый охотник. Микки, приоритет высокий насчет охоты. Что далее? Эти вообще пусть не охотятся, это фигня, это очень плохо. Животноводство отсутствует у Микки, по-моему, как навык. Нет, чуть-чуть, кстати, есть тоже. Ладно, если чуть-чуть есть, пусть тоже тогда занимается и животноводством тоже. То есть, вот как-то так, наверное. Я думаю, как-то так. Насчет уборки, давайте им поставим приоритет 2, чтобы они им занимались, когда не занимаются основными задачами. Потому что, в принципе, достаточно важно, чтобы они... Так, обезьяна уже наша? Да. Обезьяна уже наша, поэтому, в принципе, можно ей уже было бы выделить спальное место. Вот так. Как-то вот так. Сюда факел. Здесь тоже надо факелов добавить. 1, 2. И пока что все. Надо аккуратно следить за тем, чтобы никаких лишних зверев здесь не случилось. Поэтому пусть пока так. Соберут немножко пускай ягод, чтобы было хотя бы немного еще еды впрок, скажем так. Впрок, чтобы точно на все хватало. Также еще, кстати, мебель, заметил... Ой-ой-ой, свернул. Случайно свернул все. Так, мебель. Стульчик сюда нужен, насколько я помню, кстати. Да. Все, прекрасно, продолжаем. Давайте, ребятки, суетитесь потихонечку, полигонечку, сильно не буксуйте, чтобы не перетрудиться. Вот, давайте. О, Микки пошел убираться. Прекрасно, он закончил все свои важные дела, начал уборку. Правильно, потому что надо жить в чистоте. Если помимо того, что в целом происходит, происходят не самые приятные вещи у них, то есть выживание в таких условиях, то чистота очень важна, чтобы она присутствовала, потому что может развестись некоторые болезнетворные вещи. Короче, плюс там не гигиенично и все такое. И, в чистоте живет здоровье. Вот так. А кто живет не в чистоте, тот может стать нездоровым. Это плохо. Надо быть здоровыми быть хорошо. Поэтому... А что такое? Куда он пошел? Трупик взял? Зачем? Это съедобный труп?
Видимо, да. Видимо, съедобный. Ну, ладно, нас это не сильно должно беспокоить. Просто тогда подождем утра и посмотрим, чем дальше будут ребята заниматься. Рис растет, чуть-чуть осталось. Дальше, в принципе, еда тогда будет уже в достаточно неплохом таком... Насчет фермерства, кстати, да. Вот у него стоит... и садовод. Фермер и садовод. Что он делает? Заниматься садоводством высший приоритет. Нужны навыки растеневодства. Вот. Растеневодство. Все прекрасно. Он у нас будет в основе, короче, заниматься всякой растительно-животной фигней. И, наверное, это тоже будет хорошо. Так, прекрасно. У животного... Что это? Спальное место назначить владельца. Это будет у нас обезьяна. Подожди, нет. Это будет обезьяна. Вот. Все, обезьяна, у тебя ужасный хлев. Не знаю, почему ужасный. Вероятно, не знаю почему, кстати. Почему ужасно-то? 27 впечатления. Я понял. Ладно. Ну, не обессудьте, животинки. Так уж случилось, что ж поделаешь. Что же ж поделаешь с этим-то? Теперь уж точно ничего. Поэтому пока только наслаждаться тем, что есть. Может быть, дождаться, пока туда ребята впихнут факел, и все будет круто. Пантера охотится на Мики. Так, ребята. К бою. Где эта сраная пантера? Сейчас мы ей покажем. Где она вообще есть. Перейти к месту. Пантера, вот она. Так, ребятки, ну-ка все быстро гасим пантеру. Микки достаточно неплохо должен стрелять. Так, отлично ее. Я надеюсь, они по себе, если что, не попадают. Убегаешь, собака. Точнее, кошка. Большая кошка. Пантера мстит. По-моему, это была уже плохая идея, надо было просто прятаться. Ну, надеюсь, все-таки как-то... О, отлично, ребята, прекрасно. Разрешить, конечно, все, давайте съедим пантеру. Вас я распускаю, молодцы, прекрасно справились со своими обязанностями. Теперь подлечите друг друга теперь, и все будет здорово. Пантера мстит. Нечего уже больше ей мстить. Все, нет пантеры. Жаль, конечно, было бы неплохо, если бы мы ее приручили. Она бы достаточно неплохо могла нам помогать с, наверное, охотой даже, в принципе. Ну и плюс с вороной, да. Ну ничего, теперь она нам будет помогать не умереть с голоду. Это тоже очень здорово и тоже дорогого стоит. Поэтому только порадоваться можно. Ну плюс, опять же, мы избавились от достаточно такого коварного и опасного противника, который мог поджидать и, допустим, атаковать Бена или Дэйва, а они, ну, достаточно плохи, будем честны, в обращении с оружием. И поэтому, в принципе, это могло бы привести к чему-то достаточно плохому. Ну да ладно, опять же говорю, что, в принципе, немножко мы переиграли ситуацию, стало получше, поэтому я не думаю, что стоит переживать по этому поводу, стоит только порадоваться. Поэтому ура! Вот. Теперь, я думаю, пока что можно ускориться. Надеюсь, все получат лечение. Как бы рана лапа вылечена. Это прекрасно. Так, Микки, надеюсь, тоже как бы в плохое состояние сейчас не впадет, а покушает, пойдет отдыхать и, в принципе, подлечится. Но он решил пока что прибраться, что тоже, в принципе, неплохо. И покормить Дэйва. Тоже молодец. Достаточно. Так, что тут у нас сейчас посмотрим? Рваная рана. То есть ее бы надо, короче, зашить по-хорошему. Ну, я так думаю, что ее надо бы зашить. Процедуры. Добавить задание. Удалить язык. Прекрасно. Я думаю, не стоит. Наркоз. Не наркоз. Ладно, пока органы извлекать мы, я думаю, не будем. Пускай, собственно говоря, лечится. Что тут у нас? Лечение передовыми, врачебный уход без лекарств, без медицинской помощи. Пусть пока будет как будет. Главное, чтобы потихонечку поправлялся наш Дэйв, и все у него было хорошо. Так, Бенни тоже помогает с уборкой, молодец. К сожалению, только Дэйв у нас отлынивает от работы в плане уборки. Ну, понятно, сейчас ему, в принципе, это простительно, поскольку парень немножко... Опаньки. У кого? У Микки заражение. Место обнаружения его торс. Убедитесь, что у вас есть медицинская кровать и доктор. Микки нуждается в надлежащем лечении в постельном режиме. Так, перейти к месту. Так, Бен. Ты что-то можешь по отношению к Микки сделать? Микки, а ты по отношению к себе можешь сделать?
Самолечение недоступно. Не очень весело. Так, подожди. Работа. У нас врачуют, в принципе, все. У нас, в принципе, все врачуют. Средний уровень требуемых навыков слишком низок. А у него хватает. То есть, в принципе... Так, а у меня должна быть, наверное, еще какая-то отдельная медицинская койка, судя по всему. Я думаю, тогда надо что? Надо быстро... Подожди, нет. Кровать. Кровать из стали. Одеяло тоже стальное или нет? Блин, надо будет это потом перенести. Но пока что попробуем так. Поселенцу нужна помощь, смертельная болезнь. Так, Дэйв очнулся и пошел, походу, лечить Микки. Что такое? Гул, слабый мужчина. Все мужчины ощущают прилив тревоги и гнева. Далекий генератор ненависти испускает волны психоактивного гула. Сигнал достигает поверхности благодаря орбитальному усилителю, настроенному, чтобы воздействовать только на мужчин. На несколько дней их настроение немного ухудшится. Это вообще не здорово, с учетом того, что, опять же... так, рану вылечили у Мики. Так, подождите, стоп. Что у нас тут? Заражение легкое. Как бы с ним побороться? Требуется лечение, иммунитет выработан 5,9. Процедуры добавить задание. А мы тут пока особо ничего, в принципе, только руку ампутировать можем или язык удалить. Или зубной протез. Челюсть. Ну, я думаю, это пока тоже не требуется, поэтому, в принципе, будем наблюдать за его состоянием. Оно пока что легкое. Проценты заполнения — это процент лечения или процент чего? Так, риск серьезного нервного срыва. Дэйв, отдыхай пока, подожди. Давай-то хоть ты не будешь складываться у нас тут. Терпи. Терпи, тряпка. Так, громыхает, поливает, но, в принципе, я думаю, мы пока просто ждем выздоровления Микки и надеемся, что он поправится. Не очень, конечно, это хорошо, но, в принципе, могло бы быть, на самом деле, по факту и хуже могло бы быть. Дэйв ветеринар полностью здоров. Это прекрасно. Учитель снова может ходить. Тоже замечательно. И пошел прибираться. Красавчик, молодец. Вот просто респект и уважение тебе за твое... Так, вот это нафиг отменим, короче, тогда, в принципе, не нужно, я думаю. Я думаю, в принципе, не нужно. Я думаю, нужно единственное будет обязательно сейчас... Я заметил. Не знаю, насколько прям это очень обязательно, но тем не менее, я думаю, важно бабахнуть вот сюда покрытие и вот сюда на проходы. А то получается, что мы как бы, тут в переходах, короче, грязь таскаем туда-сюда, что тоже, в принципе, не есть хорошо. Поэтому пускай кто-нибудь этим займется когда-нибудь. Так, далее пока что продолжаем наблюдать за... Иммунитет выработан. То есть, в принципе, как бы вполне себе неплохо. И, может быть, он даже... Так... Дэйв, не лезь сюда, пожалуйста. У тебя так себе получается, поэтому не лезь. Подожди, а, кстати, у него как? Нет, у него животноводство. Надо подожди. Стоп. Работа. Садовод. Уходи, все. Тебе очень не надо этим заниматься. Все. И вот этим, пожалуй, тоже не занимайтесь. Пусть занимается этим Микки, потому что он может, потому что он умеет. Вот и все. Занимайтесь именно тем, что вы умеете. Все. Так что вперед из песней. А мы пока наблюдаем, опять же, что с бедным Микки. То есть даже у него, в принципе, иногда получается, что не получается собрать. Но у него всего 5 растениеводства. Нам нужна 8 по-хорошему. Мало лекарств, у охотника нет оружия дальнего боя. Охотник, так вооружись револьвером-то в конце концов. Пусть он у тебя будет. В принципе, пригодится. Ты же охотник, правильно? Охотник, растениевод, в общем, животновод. Прекрасно, это прекрасно, но нам надо, чтобы у него уровень повысился до 8, чтобы мы могли лекарственные растения выращивать. Иначе без этого будет, в принципе, все не очень классно. Вот, любитель, то есть у него, в принципе, пока как бы достаточно любительские навыки, поэтому, я думаю, надо все-таки аккуратнее за этим следить. У нас есть рис, это тоже очень прекрасно, уже все, появились первые, первые плоды наших вот этих вот дел всех. Так. Выросло на 59. Ну, я не знаю, как бы так. Кстати, товарищ комментатор, кто предлагал насчет одуванчиков, ты имел в виду, нужно из них комбикорм делать? Или вот так можно посадить, и она будет с них хавать? Или нет? Напиши об этом в комментариях, обязательно под этим видео. Это важно. Так, что тут у нас? Смотрим, что с Микки. Микки.
Где твое здоровье? Заражение среднее. То есть оно как бы трансформировалось немножко. Было просто легкое, теперь среднее. Но иммунитет выработан на 85% уже. То есть, в принципе, он достаточно скоро уже поправится. Я надеюсь, что это так работает. То есть, получается, проценты, которые заполняются сверху, это проценты увеличения заражения, а нижние это уже иммунитет. То есть, по идее, сейчас он должен исцелиться. Все, им выработан иммунитет. Что теперь получается? Пожар, стоп, какой пожар? Где пожар? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, подожди, работа, пожарный. Это очень нехорошо. Ну, прямо максимально нехорошо. Так, я надеюсь, вы справитесь втроем, как-то немножко все-таки его притушить, если что. Дождь пошел, все прекрасно. Дождь пошел, да я думаю, ладно, пусть будут все однозначно пожарными. Это очень опасная штука. Можно так, на самом деле, и прибедиться сильно. Нужна древесина. Так, кто-нибудь тогда пусть добудет древесину нам. Это же тоже достаточно логично. То есть нужна древесина, добудь. Здоровье. Все прекрасно, да, по идее? Бактериальное заражение раны. Без лечения бактерии будут размножаться, вызывая некроз тканей, что приведет к заражению крови и смерти. Порой во время человеческих войн инфекции уносят больше жизни, чем сами ранения. Но у нас выработан иммунитет. То есть оно, кстати, надо заметить. Да, оно потихонечку теперь падает. Легкая потеря крови. Это, в принципе, тоже скоро уже сейчас исправится. Это тоже хорошо, это тоже замечательно. Теперь бы кто-нибудь бы нарубил бы дров бы. Так, дохлая крыса. У нас, в принципе, с едой почему-то опять все плохо. Как это происходит, я не понимаю. А куда вы ее деваете, друзья мои? Что с ней происходит? Что, почему? Объясните, пожалуйста. Я не понимаю немножко. Обезьяна прибивается к поселению. Это обезьяна 1. Ну, отлично, она у нас, в принципе, есть, пусть будет. Далее. Фермер, садовод, вот это все, это понятно. Это понятно, это хорошо, но... Это что такое? Кливия. Еще раз, что это такое? Необычное вечно зеленое травянистое растение с красивыми высокими цветками. Его также называют кустовой лилией. И что оно дает? Что оно дает? Оно, по-моему, ни хрена не дает. Ладно. Хрен с ним. Пока что тогда хрен с ним. Я думаю, нам надо, опять же, тогда в таком случае сделать области... Что? Как это? Приказы. Приказы срубить. Нам надо приказы, надо рубить много деревьев. Вот так. Пусть кто-нибудь рубит потихоньку. В принципе, опять же, по загрузу я им не сильно нагрузил их. Но какие-то все-таки с этим проблемы легкие имеются. Так что тут у вас? Вообще, у меня как бы предположение было, что будет этим Бен заниматься, поскольку он у нас строитель. Но, видимо, немножко это не так работает. Не знаю, надо тогда зайти, посмотреть. Что? Персонаж, строительство — это что? Возведение сооружений, создание мебели, разборка. Прекрасно. Горное дело — это естественно и понятно. Кулинария тоже понятно. Растениеводство — это тоже мы уже поняли. Растений, животноводство, ремесло. Производство инструментов оружия, компонентов, стройматериалов, других предметов. Искусство как бы пока не надо. Общение, умственный труд. Прекрасно. Это прекрасно, это все здорово, замечательно. Так, кстати, кто у нас тут вот по вот этому как раз умственному труду больше? Так, персонаж. У Дэйва с этим все достаточно скудно. У Бена хорошо. У этого тоже неплохо, но я думаю, тогда Бен, получается, тогда нужно что? Нужно проекты, нужна работа. И на ученого у Дэйва все плохо по ученой степени. У Бена пусть будет 2, у этого пусть будет также 3, остается, в принципе, это не проблема, я думаю. Назначение и где тут? Технологии. Технологии, что? Нам бы нужно... Что это такое? Смесь мяса, жира и ингредиентов растительного происхождения, которые не портятся в течение длительного времени. Идеально подходит для путешествий. Пока, я думаю, в принципе, не сильно нужно. А вот насчет выращивания деревьев, я думаю, в принципе, пригодится. Поэтому, нет, подожди, мы же хотели немножко по-другому в процессе отменить. Стой. Мы хотели аккумуляторы. Нам нужны сейчас аккумуляторы, пусть производят аккумуляторы. Бен пошел изучать, Бен пошел качать свой умственный навык.
Он же прокачивается. Да, он прокачивается, причем достаточно неплохо, потому что, я так понял, у него тут двойной огонек стоит, то есть это предрасположенность кого-то к чему-то. Ой, спасибо большое. Далее что? Почему Микки занимается этим? Или этим занимается как раз растениевод? Сейчас мы проверим, что качается. Да, я понял, хорошо. То есть рубками деревьев занимаются именно растениеводы. Это здорово. Это здорово. Дэйв не переносит предметов. Это не здорово. Бен ушел весь с головой в умственный труд. Ну, не могу я его в этом обвинить, как бы. Но нам бы немножко и физического тоже бы, в принципе, понадобилось бы. Кто-нибудь картошечку не хочет домой занести, бревнышек собрать там кто-то не хочет. Бен отравился. Простое блюдо. Причина — неопытный повар. Не весело. Но я думаю, пройдет. Правильно. Отравление, в принципе, вещь не очень приятная, но, как правило, не смертельная. Ну, насколько я знаю, и вообще чаще обычно так, чем иначе. Но мало ли вдруг, все равно, в принципе, я думаю, проследить немножко за состоянием здоровья стоило бы. Начальное пищевое отравление. Ну, в общем, я думаю, подождем немножко. В принципе, будем следить за его иконкой, все ли с ней будет в порядке, или вдруг начнется что-то не очень. Далее также я бы хотел... Что? Я бы хотел сделать проекты, приказы и посрезать вот здесь все и немножко расширить наш дом, так сказать. Для каких целей пока не знаю. Но пусть будет расширенным, как бы в принципе лишним не будет. Покуда есть возможность, в принципе, почему бы это не сделать? Я так думаю, я так считаю. Но вообще было бы неплохо, если бы кто-то пособирал бы долбаную древесину, ибо она нам нужна, в принципе. Достаточно сильно она нам нужна, поскольку из нее как бы там факелы, как бы заправить вот эти вот все вещи. Бен пошел поиграться немножко, пусть поиграется, а потом мы ему дадим, если сам не захочет, мы ему дадим потом задание, чтобы он все-таки эти вещи как-то как бы заполнил. Я думаю, лучше начать все-таки будет с испарительных вот этих охладителей и всей прочей ерундистики. Ну, опять же, я так считаю, как оно там на самом деле, сложно сказать. Но опять же, 30 градусов снаружи — это не очень как бы прохладно, поэтому я думаю, стоит все-таки как-то заправить. Это вообще, кстати, какими являются работами вот заправка вот этого вот всего? Хороший вопрос, я так думаю, все же, и поэтому мне бы хотелось понять, что к чему. Ну ладно. С этим, я надеюсь, когда-нибудь мы разберемся таки. Ну давай, двигайся. Позаправляй, пожалуйста, все, чтобы было прохладно как-то все-таки. Как бы, ну уже, в принципе, достаточно прохладно. Но я просто про то, чтобы еда тоже не пропадала в том числе. И чтобы достаточно комфортно было ребятам этим пешечным. Так, Микки, следим за показателем растениеводства. Уже 6 уровень, это круто. Дэйв отравился, простое блюдо, причина — неопытный повар. Окей, кулинария 3, кулинария 4, кулинария 0. И я понял. Ладно, так, я думаю тогда. Походу Дэйв травит себя и травит вообще всех, в принципе, как повар. У него тут прям вообще все плохо с этим, поэтому пусть вообще не выполняет эту обязанность, иначе все перетравятся просто и будет не очень хорошо. Так, прекрасно. Ребята улеглись спать. Я думаю, пока что можно тогда... Что тут у нас? Покрытие. Сделать сразу пол. Вот так. Хоп. Сразу сделать двери. Да, вот тут, я думаю, будет проход пускай. И... Так, как крутить-вертеть? Ладно, это потом, тогда стена еще. Хотя, может быть, уже из стали начать строиться. Оно, во всяком случае, не должно сгореть тогда. Поэтому пусть со стали строят. Полы пусть будут деревянные, а вот уже остальное пусть будет стальное. Ворота, двери пусть тоже будут стальные. Лишним, так сказать, не будет. Я думаю, это... Вот, все, прекрасно. Пока что надавали заданий, пусть потихонечку строят, пусть потихонечку делают, пусть потихонечку кушают, выживают и стремятся к этому, естественно.
Вот бы еще автоматически как-то вот эта бы вся история заправлялась. Я как бы разрешил бы. И в принципе я разрешаю. Но почему-то они этого не делают. А почему? Вопрос как бы интересный. А вот это вообще наглость. Прогресс остановился до оплодотворения. Процесс чего? Процесс яйца? Судя по всему, да. Так что это шерсть альпаки. О, прекрасно. У нас появились какие-то новые дополнительные ресурсы, и, наверное, нам нужно будет после изучения аккумуляторной технологии изучить технологию каких-нибудь там шерсти, хрень, пойми чего, деланий. У нас достаточно много риса получается, Микки там что-то тут крутится, вертится, шар голубой, и надо посмотреть, что у него тут по растениеводству, пока еще все 6-й уровень. Нам, напоминаю, нужен 8-й, чтобы посадить лекарственные препараты, лекарственные травы точнее. Вот. Далее. Что такое? Метеорит, серебряная руда. Это хорошо. Грузовые контейнеры. О, прекрасно. Что это тут у нас? Вкусное блюдо. Разрешить. Давайте, ребята, собирайте. Это вкусные блюда. Это очень хорошо. Это очень хорошо. Перенести вкусное блюдо. Бен, второе перенеси вкусное блюдо. Так, далее. Уныние Дэйв. Это произошло из-за плохого настроения. Последней каплей была умерла жена Трина. Перейти к месту. Дэви. Я понял, его накрывает, короче. Его опять накрывает. С этим мы уже вполне себе знакомы. Что тут у нас? Пищевое отравление, выздоровление. Прекрасно. Прекрасно. По нуждам, что у нас тут осталось? 12 дней до умирания Трины. Там умерла подруга, проходит через 1,5 дня. Тоже прекрасно. Средняя боль, это тоже пройдет. Не горюй. Все будет хорошо. Активная склад с ценностями Нитро. Нитро, верховный советник фракции Совет Амелиум, сообщает, что ему удалось узнать координаты схрона с ценными вещами общей стоимостью в 600 непонятно чего, который расположен недалеко от нас. По его словам, там можно найти укрепленный ствол. Нитро говорит, что там может быть неизвестная угроза. Укрепленный ствол и стоимость 600 непонятно чего. Нет, мне пока это не сильно интересно. Так, Хердер из фракции Северный народ посещает поселение. Его зовут Зеленый кальмар. Перейти к месту. Нету места. Ладно, окей, продолжаем. Тогда продолжаем. Я надеюсь, ребята вкусные блюда заберут. Да, вон они пошли забирать. Пусть у нас будут вкусные блюда, пусть ребята немножко порадуются жизни. Ибо все, конечно, достаточно печально. Мне вот интересно, с мрамором что-то можно сделать или нет. Можно разрезать на блоки, пригодные для строительства. Прекрасно, тогда мы этим займемся чуть-чуть позже. Когда... Какое-то вообще с этого польза какая-то есть? Я понял, ладно, нужно будет тогда какой-то, наверное, крематорий все-таки сделать, чтобы они крематорили вот это вот, ненужный этот мусор, который остается. Останки животных, в общем-то, короче, в общем-то, останки животных. Вот, что там далее у нас? Далее. А далее остается только ждать. То есть, в принципе, на данный момент пока что наши полномочия, как говорится, все. И я думаю, в принципе, и на данном моменте можно закончить и этот ролик. А это значит, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Подписывайтесь обязательно на все уведомления, нажимая на колокольчик и выбирая пункт «Все уведомления». Также для тех, кто хочет поддержать канал, ссылочка будет в описании под видео. Всех обнял, приподнял. До встречи в следующих видео. Всем пока!